Мгм. Здесь взаимосвязано с вашим, либо у кого суд был и связано с деньгами, что вы судились из-за денег, по справедливости, по наказанию вы это, ну, сейчас мы посмотрим. Вы не получите, вы проиграете, скорее всего, процесс. Да, это, видимо, развод. У кого-то развод, эти люди проходят через развод, и вы потеряете сумму денег при разводе, либо при подписке документов с человеком, с партнером, которым вы работаете очень давно, и это связано финансово, то есть вы потеряете, может, контракт, может, деньги, либо какая-то будет недостача.